Эти тогда. Мне в кармане. Я думал, ты пошла выкинуть пакет. Знаешь, он выглядит лучше тебя в кадре.誰かが一体いつかため息は夜に化けて歌を歌うもうそВы немножечко мне помешали, поэтому я буду сидеть попроще. Вырезалась. Что сейчас?湿るアスファルト背に映してうつむいた一人ぼっちでまた明日に期待をして雨がТы не слышишь, что не готовишься к концерту? Что опять? Так надо? Нет. Смотри, чтобы он не улетел. Раз. Я-то прекрасно знаю, что у тебя там шов и тело другого человека. Мне нравится, как я пытаюсь увеличенный размер взять. Без этого даже не вижу. Красотка. Ты включила? Я включила. Я включила. Мне лень встать и посмотреть самой. Я включила. Что это делаешь? Ну я включила, отойди. Я нажала. Какая ты молодец. Я же нажимала на запись, ты помнишь? Ты же не выключила? Я не знаю. Если подумать. Подойди, посмотри. Нет. На нет и сюда нет. Вороны так маневр сейчас сделали в воздухе. Я снова не успела их снять, да? На свой телефон. Ты не успела снять их на мой телефон, правильно? Да, я могу. Потому что у тебя... Да, я могу. Логично.
いつかため息は夜に化けて歌を歌う妄想の世の中で日々を食らっていろ優しいそのなぞったせいで離れる声に気づかない溶けた月が足元に落ちて静かに揺れていた夜が降ったらきっと今日を責めてしまう